Виталия и Владимира я всегда смотрел, всегда болел, так же, как и вся Украина, потому что это действительно олицетворение Украины, спорта Украины, что это здоровая и сильная нация. И этот бой в субботу не исключение. Я с удовольствием поддержу Владимира. К сожалению, не смогу лично приехать, потому что у нас игра, но он меня приглашал, и я бы с удовольствием приехал. Будем болеть у телевизоров. И я думаю, это те люди, которые действительно прославляют нашу страну, прославляют силы нашей нации. Якость из бокса еще была у вашей футбольной команды? Как у Володыма Кличка, например. Да, вообще индивидуальный вид спорта, он имеет другую специфику. Здесь ты не спрячешься за кого-то, здесь как ты подготовился, как ты отдал себя на ринге, ты получаешь все из этого. В футболе, в других видах спорта есть где спрятаться, ошибка одного может нивелироваться работоспособностью другого, наверное, нашим игрокам вообще... Коллективным командным видом спорта, есть чему поучиться у боксеров или у спортсменов индивидуальных видов спорта, потому что действительно ты должен концентрироваться сам и не думать о том, что кто-то может сделать за тебя твою работу. Действительно, видно, потому сейчас Владимиру 40 лет и столько лет держаться в большом спорте. Наверное, это не просто. Это профессионализм и действительно отношение к каждой тренировке, к каждому дню работы этих людей. Варді, Руні, Ібрагімович, Лівандовський, вони всі займаються якимось єдиноборством, хтось боксом, хтось там східними єдиноборствами. Ви в себе в команді. Є у вас якісь такі футболісти, які уділяють цьому увагу, тому що це дає якусь певну там, можливо, пластику ще щось. І чи було б вам цікаво, щоб якась така людина прийшла, можливо, якісь тренування індивідуальні зробила? Да, мы на самом деле делаем и много упражнений и на стабилизацию в недельном цикле. Достаточно делаем, чтобы развивать разные, мышцы групп, разные группы мышц футболистов. И я надеюсь, им это нравится, потому что это действительно приносит пользу самим игрокам. Наверное, в любом случае разносторонность игрока, разносторонность любого человека она важна, чтобы человек нашел и хобби или какие-то увлечения вне футбола, которые ему помогают на поле и помогают в жизни. У кого сильнейший удар у динамо футболистов? Удар рукой? Да. Ну, не знаю, я пока не проверял, пока в раздевалке до этого не доходило. Но на кого вы поставили? Не знаю, сложно сказать. Протарь. Не знаю, лучше у футболистов спросить, может они между собой где-то выясняли отношения или с кем, с кем не страшно пойти на дискотеку. Так вопрос, наверное, ставится.